счастья, время отдыха и путешествий. И даже если не получается выкроить время на полноценный отпуск, отвести душу можно на выходных, отправившись на озеро, речку или просто в парк полюбоваться красивыми цветами. Сегодня мы с вами будем вязать один из таких красивых цветков. Это пряжа, двух цветов, ножницы, крючок и иголка с ниткой. Итак, делаем накид и провязываем второй ряд столбиками с накидом. Просто столбиками с накидом. Каждый. Это у нас будет ножка нашего цветка. Таким образом связываем. Каждую петлю провязываем столбиком с накидом. Переворачиваем, делаем накид и в первую петельку вводим сюда 5 раз. Мне понравилось лето, потому что я первый раз поехала в лагерь. Мне там было очень интересно. Правда, это все быстро закончилось. Я бы хотела еще раз побывать. Лето, спасибо, я бы хотела сказать за то, что лето нам подарило много впечатлений. И что появились много новых друзей. Впечатлений так много, прям очень много. Летом все всегда цветет, все красивое, солнышко светит, дети во дворе гуляют. Очень хорошее время. Спасибо лету, то, что мы его очень долго ждали, оно наконец-то наступило. Этому лету спасибо то, что я съездила, куда я мечтала, и научилась вязать, потому что хочется связать какие-то подарки, подарить настроение родственникам. Спасибо, Лето. Я ездила на самый юг, в Шымкент. Очень классные. Мы вот покатались по всему городу и вот поехали в Астану. Там мы ждали, и сбылась моя мечта побывать в Байтереке. За то, что я нашла новых друзей, мы каждый день гуляли, и мы построили свою площадку, мы ходили туда гулять тоже. Мы так долго ждали лето, и наконец-то оно наступило, и сейчас оно скоро закончится, мы пойдем в школу. Я хочу сказать спасибо лету за то, что оно к нам пришло. Мы так долго его ждали. Как прекрасны все цветы! А со мной согласен ты? Вся природа дивным цветом расцвела. Спасибо лету! Я на пляж всегда ходила, отдыхала на речке. Научилась уже на жаре плавать в глубине. Еще я загорала, с подружками гуляла. За что ни холодно не было, ни болеть. Было жарко, тепло.
Пришел июнь. Июнь, июнь, все дыши бишет птицы. На одуванчик только дунь, и весь он разлетится. Сенокос идет в июле. Где-то гром шумит порой. И готов покинуть тюлей молодой пчелиный рой. Собирают в августе урожай плодов. Много людям радости после всех трудов. Солнце над просторами ленивыми стоит, и под своими верными черными небом. Я благодарна этому лету, потому что этим летом я наконец-то смогла хорошо погулять со своими друзьями. А самое главное, что в этом году, летом, поехала моя любимая подружка из другого города.